Рад приветствовать вас, друзья! В этом видео я буду делать качественный, долговечный аккумулятор на 48 вольт 15 ампер-час из бомбических элементов Lichen 32700 на 7500 мАч. Тесты этих элементов на емкость есть на канале. Также есть тест 99 циклов, в котором они показали себя просто превосходно. После 99 циклов деградация у них была менее 0,5%. Это просто невероятно. Ведь самые лучшие представители в форм-факторе 18650, к примеру Panasonic, имеют деградацию 6-7% за 100 циклов. Это очень много по сравнению с этими элементами Lichen. Они очень живучи. Еще я делал тест этих элементов на пожаробезопасность. Результат был очень неожиданным. Кто не видел все эти видео, обязательно посмотрите. Ссылки на них я оставлю в описании и закрепленном комментарии. Много людей мне пишут, что хотят купить эти элементы, но по непонятным причинам они сильно подорожали, почти вдвое. Вряд ли это из-за моего видео, хоть оно и набрало более 130 тысяч просмотров, это ведь не так много в глобальном плане. Эту вторую партию я уже привозил по высокой цене, но считаю, что в перспективе они стоят своих денег, ведь работать они будут очень долго. Аккумулятор будет собран из 26 элементов 13S2P, то есть 13 элементов последовательно и по 2 параллельно. Я планирую обязательно протестировать батарею, чтобы узнать, на сколько километров ее хватит. BMS буду использовать вот такую. Такие BMS очень хорошо себя зарекомендовали, влагозащищенные и надежные. Стараюсь использовать только такие в своих проектах, если это возможно. Элементы размещу вот таким вот образом. BMS встанет вот в это место, вот так вот. Балансировочные провода разойдутся по батарее. Сначала соединю элементы попарно с помощью термоклея, а потом уже соединю все эти пары вместе в единую батарею, также с помощью термоклея. Совсем забыл сказать, прежде чем их соединять вместе, нужно оклеить место соединения термостойким скотчем, обязательно. И только после этого соединять вместе. Когда буду попарно соединять, то вот эти места тоже буду проклеивать. На всякий случай, чтобы не произошло истирание. Хоть они и будут довольно мощно соединены термоклеем, но термоклей при нагревании может поплыть, мало ли чего случится. На всякий случай я всегда проклеиваю термостойкий скотч. Элементы соединены в единое целое. Довольно мощная конструкция получилась. Примерю к сумке. В сумку он легко помещается, но тут еще будет контроллер. Я планирую контроллер тоже спрятать. Вертикально его поставить, провода здесь пойдут сверху. Все отлично. Сейчас буду сваривать элементы никелевой лентой, буду отмерять кусочки. BMS будет здесь стоять, B- ее будет припаиваться сюда. Минус батареи выйдет отсюда. Ток пойдет вот так. Здесь перемычки, снизу, сверху, снизу, сверху. Снизу будет двойная. Сверху, снизу, сверху, снизу, сверху, снизу. И плюс отсюда выйдет. Нарезал основные никелевые ленты. Также разрезал их пополам. Зачем я это делаю, я говорил в других уже видео. Неоднократно, кстати. Скажу лишь только, что это для того, чтобы увеличить эффективность сваривания точечной сваркой. Так как это позволяет распределить токи. Неудобно снимать это все. Пока я варю, вы можете поставить лайк, если еще не поставили. Так как съемка очень сильно замедляет процесс. Последовательные линии буду наваривать по 2, а вот здесь перемычку я наварю 4 никелевые ленты, чтобы распределить лучше токи. Сейчас просто прихватываю, далее проварю все основательно. Последовательные линии приварены. Перед тем, как варить параллели, нужно обязательно на всякий случай прозвонить элементы. Одинаковое ли на них напряжение. Потому что если не одинаковое, пойдут уравнительные токи, они могут быть очень большими. И элементы могут выходить из строя в этом случае. Вдруг с завода не отправили их в режим хранения, допустим. Либо, когда сам тестируешь на емкость все элементы, можешь тоже их не отправить в режим хранения. Бывало такое у меня, когда свой аккумулятор я собирал. И один элемент LG HG2 был заряжен по полной. Я его когда припаивал в параллели, другие элементы были заряжены на 50%. И, естественно, из него пошел ток такой, что... И, скорее всего, потом этот элемент как раз и вышел из строя, когда у меня одна параллель разряжалась раньше, чем положено.
все верно, все элементы примерно в средней точке находятся, 50% заряда. Теперь можно приваривать перемычки параллели. Я уже их подготовил, немножко надрезал и сейчас буду на каждую приваривать. Можно было, в принципе, по одной, но так будет даже красивее и сборка будет более жесткая при этом. Перемычки приварены, теперь настало время установки BMS. BMS буду устанавливать вот в это место. Минус батареи здесь, поэтому B- нужно будет припаять вот в это место посерединке. Здесь я как раз наваривал по 3 пластины, усиливал это место, чтобы распределить токи равномерно на 2 элемента. Поэтому припаяю провод вот сюда к середине. И минус батареи выйдет отсюда. А плюс батареи выйдет вот отсюда. Ну и балансировочные провода нужно будет развести. Сейчас я закреплю BMS с помощью термоклея. BMS закреплено. Все отлично держится. Те, кто будут говорить, что термоклей это зло, при нагреве это все развалится. Но попробуйте нагреть эти элементы. К тому же, если эти элементы, да и вообще другие литиевые элементы нагреются до таких температур, что прям все поплывет, ну тогда я вам скажу, что неправильно рассчитан аккумулятор, и руки у вас из одного места растут. Здесь элементы выбраны с большим запасом. Будет у них очень большой срок службы. Здесь 70 ампер их нагреть не могут. Общий ток можно будет снимать с этой батареи 140-150 ампер без проблем. Эта батарея проживет много лет. Сейчас я закреплю балансировочный разъем вот в этом месте, чтобы удобно было отмерять длину балансировочных проводов. Также это сделаю с помощью термоклея. Это очень удобно. BMS закреплена. Теперь нужно укладывать балансировочные провода и припаивать их. Минус пойдет вот сюда. Следующий провод пойдет вот сюда. Ну и так далее до плюса. Плюс припаяется на вот это место. Ничего сложного, главное внимательность, ничего не перепутать. Конечно, ничего страшного не будет в том, что перепутается, потому что балансировочный разъем не припаян. Его в любом случае нужно будет проверить потом, после подпайки. Но потом придется делать двойную работу. Какие-то провода окажутся уже короткими, придется их наращивать. Если неправильно припаять, то какие-то провода придется удлинять и перепаивать, двойную работу делать. Самое главное — не подключать разъем, потому что если спалить BMS, то это уже совсем другие затраты. Балансировочные провода припаяны. Теперь припаяю силовые провода. Все провода припаяны. И теперь нужно проверить балансировочный разъем. Да, все верно припаяно. Можно подключать разъем к самой BMS. На самих выводах аккумулятора 47,9 вольт, а на выходе BMS, как только что-то подключаю, сразу напряжение проседает. BMS в защите. Подключаю разъем BMS. И что у нас теперь на выходе? По идее напряжение должно быть полным. 47,9 вольт. Все верно. До BMS и после BMS напряжение одно и то же, транзисторы открыты. Итак, батарея и ее электрическая часть, можно сказать, полностью собраны. Теперь нужно протестировать саму BMS на нижний порог отключения и на верхний порог отключения. Для этого я подключу сейчас батарею к зарядному устройству и дополнительно к выходу подключу преобразователь. Он может питаться от 30 до 90 вольт, выдавать на выходе 12 вольт, максимум 26 ампер. Это очень удобно, когда нужно разрядить аккумулятор.
Также такие DC-преобразователи можно применять в электротранспорте для питания низковольтных цепей от высоковольтной батареи. На выход подключу две лампы. Главное, чтобы они не упали. И теперь к выходу подключу еще зарядное устройство. Все, пусть разряжается. Опытным путем я нашел, что вот на этом элементе минимальное напряжение, вот на этом и на других оно выше, а вот на этом оно практически уже достигло минимального значения. По нему и буду смотреть порог отключения BMS. 2,78, 77, 76, 75, 74, 3, 72, 71, 2,7, 2,69, 2,68, 2,68 вольта. Ну, примерно 2,7 вольта. Нормальный порог отключения. Сейчас поставлю на заряд и измерю верхний порог отключения. С зарядом этого аккумулятора на 13S не справится ни это зарядное устройство 3010B, оно на 10S, ни более старшая модель. Самая крутая модель у iCharger'ов. Она идет модель 4010 Duo. Она тоже на 10S. Поэтому для заряда буду использовать вот такой вот блок питания. Зарядное устройство. Китайцы переделывают телекоммуникационные блоки питания. Эта модель есть на 60 вольт и есть на 120 вольт. Эта версия на 120 вольт. Но 120 вольт сейчас не понадобится. Поэтому я выставлю 54,6 вольта. Это как раз максимальное напряжение заряда этого аккумулятора. Выставлю ток 10 ампер. 10 ампер зарядного тока эти элементы легко переварят. Также это зарядное устройство считает отданную емкость, если включить параметр контролирования емкости. Если его поставить не вниз, а вверх, то будет отображение отданной емкости попеременно с напряжением и током, и потом будет отображаться емкость в ампер-часах. Все, оставлю заряжаться, буду следить за нагревом BMS и нагревом элементов. Но 10 ампер это очень маленький ток для них, без проблем переварят. Аккумулятор практически заряжен. Вот эта вот параллель имеет самое максимальное напряжение 4,24 вольта. Сейчас я подниму напряжение чуть выше. Выключу зарядку и еще раз включу ее. 4,25 вольта. Все, произошло отключение. Ток равен нулю. Верхний порог отключения BMS 4,25 вольта. Это очень хороший верхний порог. Установлю прежние 54,6 вольта и выставлю ток 100 миллиампер. И оставлю на ночь балансироваться эту батарею. То, что небольшой разбег по ячейкам есть. Не хочется мне подключаться к каждой параллели по отдельности зарядкой. Я лучше оставлю на ночь маленьким током, и батарея сама отбалансируется. Потому что разбег здесь небольшой, нет смысла тратить столько времени, переключаясь на каждую параллель. Сами понимаете, это занимает довольно приличное количество времени. Проще подключить зарядку, выставить малый ток, и BMS сама отбалансирует батарею. Аккумулятор отбалансировался на каждом из 13 элементов 4,2 вольта. Сейчас дополнительно стяну армированным скотчем, чтобы усилить конструкцию, и можно будет усадить в термоусадочную трубку. Стянул в двух местах армированным скотчем, затем обмотал спененным полиэтиленом и закрепил его с помощью скотча. И поверх этого обмотаю его дополнительно еще одним армированным скотчем. Все, готово. Ну и теперь осталось закатать в термоусадочную трубку. Аккумулятор готов. Осталось торцы залить силиконом для герметичности. И перед тем, как его устанавливать в сумку электробайка вместе с контроллером, контроллеру нужно припаять сюда такой же разъем XT60 вместо вот этого вот непонятного разъема. Припаял разъем XT60 к контроллеру. Теперь можно устанавливать контроллер и батарею в сумку электробайка. Здесь разъемы перепутать невозможно, они все разные, единственное, что одинаковые только на ручках тормозов. Они имеют одинаковые разъемы и идут здесь параллельно. Батарея с контроллером установлены в сумку. Здесь я немного по-другому через верх пустил провод, идущий от мотора к контроллеру.
Провода не стал укорачивать, потому что этот комплект уже нашел покупателя и уйдет на другой велосипед. Там я не знаю, какие будут длины проводов, поэтому я не стал укорачивать. Батарея заряжена. Теперь можно выезжать и тестировать этот комплект. Байк буду тестировать при максимальных скоростях по возможности. На данный момент я проехал 2,4 километра. Измерю также, насколько сильно греется мотор, взял с собой термометр. Также измерю максимальную скорость по прямой и в горку. Ну и, естественно, самый главный показатель, насколько хватит батареи при таком стиле езды.
температура двигателя 35 градусов. Ну да, он тепленький такой. Сейчас попробую заехать на мост. На вот этот мост. И проверим, какая температура будет, когда я заеду на него. Подъем был не длительный. Мотор даже, ну можно сказать, только на 1 градус нагрелся. 36 градусов. Нету затяжных подъемов у нас. Поэтому в городе, я думаю, что сложно этот мотор перегреть. Все, произошло отключение двигателя. Не реагирует на ручку газа. О, БМС включилась. Опять двигатель заработал. Все, второй раз отключился. Заряда батареи хватает на 53,2 километра. Если давить по полной, ну, всегда где это возможно. Двигатель, но сильнее он не нагрелся. Тепленький. Очень даже неплохой результат.